Раз, два, три. Супа-чупа, мы вас поздравляем с Новым годом всех. Счастье и успех, радости, улыбки, смех. Будет все хорошо, пусть будет море здоровья у вас и у ваших близких, пусть будет море счастья и, конечно же, любви. Верьте в себя, верьте в свою звезду, будьте всегда радостными, будьте счастливыми и любите себя и всех вокруг. Как истили писала, холодный разум всегда побеждает горячие головы. С Новым годом! Желаю всего самого хорошего, любви, счастья, мира, креатива, самое главное, позитива в новом году. Пожалуйста, делайте хорошие поступки. Вот я, например, креативные поступки. Я, например, только что заплыл и нашел ожерелье для моей любимой Софии. И обязательно играйте на фондовой бирже, потому что только тогда вы сможете оказаться на нашем греческом острове. Все, всех люблю, с Новым годом. Я пошел переодеваться. Друзья, дорогие друзья! Товарищи, слава богу, конца света не будет. Мы его пережили. Да. Свет есть. Да, стоит и будет. Да, и мы вам желаем в наступающем 2013 году любви, страсти, огня, здоровья крепкого. Вот. Любви, конечно, любви. Любите ближнего, любите своих друзей, родственников. Да. Мы тут всех очень любим уже, потому что мы каждый день друг друга любим, видим, заботимся. И еще, чтобы у вас вся жизнь была такой же прекрасной, как наш греческий остров. Да, приезжайте к нам на «Мама Мия». С Новым годом! Пускай у вас будет все замечательно. Каждому Донни, каждому Сэму по Донни, каждый Донни по Сэму. Каждый Софии по Скаю, каждому Скаю по Софии. Вот так, чтобы у вас все было замечательно, все здорово и побольше улыбок, поменьше слез. С Новым годом! Дорогие друзья, а еще я желаю вам быть в новом году просто красивыми. С Новым годом! Дорогие мои, я хотела вам в уходящем году сказать огромное спасибо за то, что вы ходите, за то, что вы поддерживаете, за то, что вас так много, и вы такие все добрые, теплые, прям ваше тепло и энергия, она нам так помогает на сцене и так подстегивает. Я хочу вам пожелать, чтобы в новом году у вас всего было вот много, и чтобы этого много было приятно, и чтобы вас обязательно окружали любящие и дорожащие вами люди, и чтобы вы сами любили и дорожили кем-то обязательно. Берегите себя и не забывайте про нас. С Новым годом! Друзья мои, все хотят знать, что я пишу в канун Нового года. Нет, это не записки путешественника. Имени мюзикла «Мама Мия» и его авторов Бьорна Ульвиса и Бенни Андерса мы уже не говорим про наших руководителей. Это пожелания. А пожелания, друзья мои, такие. Помните главную заповедь путешественника. Слепой может объехать весь мир и ничего не заметить. Я желаю вам, чтобы вы замечали своих ближних, чтобы смотрели на свет, радовались и здоровья вам всем. И совет. Зима очень холодная, поэтому если вы идете по снежному лесу и заблудились, и устали, есть два варианта выхода из этой ситуации. Первый, значит, вы просто садитесь в сугроб. Ну, это вариант опасный, потому что можно замерзнуть. Вы уснете и замерзнете. Второй вариант, находите медведя в лесу, берете камень или палку, бросаете в него, и тут усталости как рукой сняло, друзья мои. Очень помогает, проверял. Ваш Белостин с любовью. С Новым годом, с наступающим. 2013. На минуточку. Дорогие друзья, поздравляем вас с наступающим Новым годом. Желаем вам Желаем вам счастья, радости, веселья, побольше улыбок, хорошего настроения. Много новых друзей, вот подарков ваших. Вот. Подожди, отстань. Удачи вам в Новом году, чтобы сбывались все ваши мечты. Самое сокровенное желание, чтобы они.
Самое главное, хочу поздравить вас с Рождеством. Вот некоторые его отметили сегодня и отмечают. Вот, желаю вам всего наипрекраснейшего, наилучшего, здоровья, главное, сил, любви, терпения к близким. Вот, и с наступающим Рождеством поздравляю тех, кто отмечает Рождество 7 января. Ну и, конечно, с наступающим Новым годом. Всего вам наихорошейшего. Осуществлялись ваши все мечты. Мы вас так любим. Спасибо, что вы к нам ходите. Все для вас, дорогие наши. Любим вас, целуем. С Новым годом! Ура! Ура! Ты скажешь что-нибудь? Я уже все. Да. Пойдем. Ты сказал? Пока. Пока, все.